Здравствуйте, с вами канал Кот Пушин. Сегодня мы будем делать самоделишное конфетти. Там кто вылазит, извините, моя сестра. Вот она. Короче, для этого нам понадобится коробочка от Тик-Так, ножницы и карандаши и бумага, чтобы вырезать конфетти. Вы сами понимаете. Я решила взять из коробочек Тик-Так, как вы видите, Тик-Так, Симпсоны, Бабл-Гам. Видите, у нас Бабл-Гам, вот этот вылазит. Первое. Обдираем наклейку. Если вам жалко обдирать наклейку, просто не обдирайте ее. Я так и сделаю. Вот у нас коробочка. Сейчас мы возьмем лист бумаги. Вот такой вот. Скатится просто черновик. Моя сестра там что-то рисовала. Вот. И что мы попробуем? Первое, то, что мы попробуем, это разукрасить наш красивый конфетти. Для этого нам понадобятся ваши любимые цвета на ваш вкус. Я возьму 1, 2, 3, 4, 5, 6 цветов. Мои любимые. Извините, ошибочка, 7 цветов. У меня 7 любимых цветов. Оттенки могут быть разные у ваших любимых цветов. Я взяла 2 оттенка любимых, 2 цвета. Такой и такой. Так, трудно разглядеть, похоже на голубой, но голубой вот здесь. Я сделала надрезки. Отрезаем от бумажки простые складочки. Сейчас я сделаю маленькую рекламку, чтобы посвятить другому каналу, либо Кит Папа рисует. У меня вот я на день рождения своего друга сделала открытку по способу Рыба Кит Папа рисует. И вот какая открытка получилась. Открытка единорог. Советую вам сделать такую же. Сейчас вот здесь моя сестра попробовала нарисовать такую свинюшку. Но у нее, как видите, даже с единорогом не получилось. Но ничего, нам это не важно. Обрезаем нашу бумагу дальше по кусочкам. Можно большими, а можно маленькими. Я буду большими. Такие надрезки делаем, чтобы почти заполнить баночку. Ну, не обязательно заполнять всю баночку. Я вот столько больших отрезков сделала. Много больших отрезков. Сейчас мы их будем разукрашивать. Берите любимые ваши цвета, какие хотите. Не обязательно повторять за мной. Вот этот вот кусочек я разукрашу в зелененький. Сейчас мы быстренько разукрасим. Можете с пробелами, можете без пробельчиков. Я сделаю по-быстрому. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Не забывайте нажимать на колокольчик, мы будем вам очень благодарны. Вот счет, Полина. Вы думаете, она маленькая? Нет,
вот что нарисовала. Ну, у нее, конечно, не получилось, но для нее это все равно. Мы вот разукрашиваем наше чудотворение. И вот разукрасили первое чудотворение. Берем нашу, открываем ее и ложим нашу чудо-баночку конфетти. Закрываем ее пока что, чтобы Полина не открыла нашу шоколадную. Благодаря Есении у меня вот такая вот принцессочка. Советую попросить друзей или сделать у вас такую традицию дарить друг другу подарки. Вторую, самую длинную бумажечку мы будем в конце разукрашивать. А вот это мы разукрасим в розовый цвет. Красивый цвет для девочек. Я же девочка. Ну, вы заметили, что я ребенок. Ну, короче, мы разукрашиваем. Советую не торопиться. Вот я не буду торопиться. У нас будет большое видео с таким конфетти. Не забывайте, еще раз говорю, ставьте лайк. Ставьте лайк. И подписывайтесь на канал. Вот это мы одну сторону мы разукрасили, теперь вторую. У нас много цветов, так что можно не волноваться, если не хватит у меня цветов или у вас. Возьмите новые. Эта подделка не нужна в клей ПВА. Да и клей ПВА у меня нет, могу сказать. Мы с вами не фабрика клея. Вот я разукрашивала, а вы пока что посмотрите на мою сестру. Полин, скажи привет. Привет! Все подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Не забудьте нажимать колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Пока вы смотрели на Полину, я разукрасила вот это. Засыпаем. Только смотрите одну деталь. Я ошиблась в одной детали. Надо же их разрезать на маленькие кусочки. Вот этот я сейчас и делаю. Я засыпаю вот эти кусочки, а вы пока что смотрите на Полину. Если у кого такое имя или имя Даша, как у меня, то тогда поздравляю. Вы можете снять свой же канал. Только делать какие-то другие видео, чтобы я не подала в суд. Что я так удачно говорю? Я не буду вас подавать в суд. Просто у меня просьба, не повторяйтесь. Вот одна засыплена. Сейчас будем вторую разрезать. Второй кусочек разрезаем на мелкие или большие кусочки, как вам удобно. Я буду на маленькие и большие, средние кусочки разрезать. У меня уже скоро будет 2 цвета. Мне просто осталось это засыпать. Смотрите внимательно. До конца баночки не делайте. Я попрошу свою подругу завтра, когда я все выложу, вот это к нам много видео и душек,
Я попрошу, чтобы она поставила лайки. Сами понимаете. Лайки. Ну, лайки мне не важно. Посмотрите на людей, которые очень важны лайки. Они стоят на краю моста. Не моста, а горы. Или около медведя снимаются, или около водопада. Это очень опасно. Не советую так любить Facebook и всякий YouTube. Я не настолько буду просить лайки, но лайки все равно ставьте и на колокольчик нажимайте. Только вот у меня нету Инстаграма. Так что, чтобы не пропустить видео, всегда смотрите мои видео. Набирайте канал Кот Пушин, и вам высветится мой или чей-то, наверное, другой канал. Ну, советую, чтобы вы смотрите только мои каналы. Вы запомнили, как я выгляжу? И вы всегда нажимаете только меня. На чужие нельзя, помните? Этих плохих людей. Мама, очень страшно. Пока мы говорили, я все разукрасила. Пора отрезать. Все цвета также у нас еще 3 цвета хватит, но у меня не хватит у меня не хватит бумаги на все цвета. Так что я не буду некоторые просто использовать. Или делаю лайфхак. С одной стороны один цвет, с другой. Так я сейчас и буду делать. Ха-ха-ха-ха. Раньше у меня хотелось снять видео, но угадайте почему. Так, подождите, у меня тут поломочка. Я вернулась. И вот почти все могу сказать, не все засыпали. Пока что закрываем баночку. Смотрите, какое у нас яркое конфетти получается. Но нам еще нужна такая веревочка. Любого цвета. Какую хотите, такую используйте. Я использую где-то около оранжевого, если найду. Ну, у меня, конечно, нет ниточки, так что я ее просто не буду использовать. Следующий наш всеми любимый цвет зеленый. Ну, кто не любит, тот пусть и не делает. Подождите, мне надо выполнить ладно, сестра, это у меня мама. Вот, Полин, можешь сниматься в видео. Давай сюда. Вот, посмотрите на Полину. Она такая маленькая, такая милая, и у нас глаза одинаковые. Полин, тебя никто не видит. Отойди подальше, так тебя все будет. Только не так сильно, чтобы вы попу видели. Это неприлично. Здесь я разукрашу зелененьким и еще красненьким. Зелененький и давайте коричневенький лучше, потому что сочетается с лес, дерево или дуб. Ну, я сделаю дерево такое. Лизу на моем канале ни в коем случае. Если уж лизу, то его не сделать. Полин, не отходи так далеко. Вы попу могут видеть. Ведь вы не хотите увидеть попу? Ребячу. Это очень круто. У меня в
в этом видео не будет никакого монтажа. Понятно? Так что у меня все видео настоящие. Если у вас не получается, то не бойтесь. Можете сделать что-то и другое из нашего видео. Если у вас нету, то купите. А если у вас есть это, с радостью делайте. Но лизун мы делать не будем. Я вам просто покажу слайм и рекламу о нем. Я иногда помогаю другим, как вы понимаете. Блогерам повысить свою популярность. Афинка, я не знаю, что она там делает. Я ее не смотрела, но все равно. Подписывайтесь на нее. И про меня не забудьте, еще раз говорю. Ну, про меня вы не забудете. О, я первый раз, это мое первое видео. Не забыли? Вот. Так что я уже снимаю 16 минут. Ого, скоро до часа дойдет. Наше видео очень долгое, так что я делаю все по-быстрому. Начинаю делать все быстро. Вот это быстро-быстро раскрашиваем и добавляем в нашу картину голубого. Всегда добавляйте любимые цвета. Наше видео скоро до часа дойдет. 16 минут. Это уже ненормально. Но видео стоит того. И вот на почти последнего. Готово. Я сделаю еще несколько конфетти. Буквально 3 листочка. И вы можете смотреть уже следующее видео мое. В следующем видео я буду снимать, как сделать вот такую ракету для тех, кто не умеет. Вот еще. Полина, всегда Полина. Полина! Страшно сказала. Ладно. У меня таких много звуков эффекта. И это мне нравится. По мне, как это классно. Я сделаю еще буквально 2 таких конфетти. И все, можете смотреть следующее видео. А то уже 18 минут снимаю. Это нормально. Ладно. Не будем отлыниваться от работы. У нас теперь мало цветов. Так что сделаю одноразовую. Точнее, одноцветную. Чуть путаю слова иногда. Я как маринет из Леди Баг и Супер Кот. О, видели Гренни? Советую не смотреть. Ладно, страшно. Слондерина. Я дышать не могу, когда я ее вижу. У меня один цвет свободный остался. Я не буду повторяться. Если уже кто-то снял видео, не подавайте в суд. Я просто не знала. Потому что я впервые снимаю канал. И откуда я могу знать, что у вас есть такое видео? Так что это последняя конфетюшка. И пускать мы ее не будем, но нормально она будет. Смотрите, сколько уже конфетти. Можно даже погремушку для маленьких сделать. Веревочку я делать не стану. Но если нет, я делаю длинную такую бумажную полосочку. Чтобы ею можно было завязать нашу конфетюшку.
все. Такая вот длинная. Вы можете ее разукрасить как хотите, но по мне это можно закрасить в какой-то красивый праздничный цвет. Я вот в прошлом, точнее, когда делали на другом канале, мы расследовали Муму, но это было в садике. Так что я не виновата, что оно не получилось. У них бы не было. И даже, если что, у меня Samsung. Некоторые говорят, что он самый богатый, но нет. Мне он нравится. Сколько у меня там процентов? Очень много. Одно видео 20 минут. Ну ничего, у нас еще вторая сторона. Ее я разукрашивать не буду. Потому что хватит. Сейчас завяжем. Я завязываю. Вам тоже советую завязать, чтобы не было никаких других проблем. Она порвалась, делаю чуть-чуть покороче. Чуть-чуть тут вот оборву, чтобы можно было закрепить. Вот столько вот можно ободрать до его глаз и пол глаза срезать. Это вот